Только за сегодняшний день в отделении скорой помощи Коми с обморожениями поступило 4 пострадавших. Это жители Сыктывкара, Воркуты и Сосногорска. Все они доставлены в стационары с различной степенью повреждения тканей конечностей. Цифру озвучили в территориальном центре медицины катастроф республики. Всего же в столице региона с начала года зарегистрировано более 20 обращений с обморожениями. Зафиксирован даже летальный случай. В Сыктывкарском Дырносе на дачной остановке замерз человек. Подробнее Анастасия Тюрнина. Новогодние праздники для мужчины 1980 года рождения закончились на остановке дырновских дач Сыктывкара. Он замерз. Обстоятельства произошедшего выясняются. Назначена судмедэкспертиза. Проводится проверка по факту обнаружения трупа мужчины 1980 года рождения на остановке СНТ «Искра» дырновских дач города Сыктывкара. 6 января 2023 года около 6 утра 30 минут был обнаружен труп мужчины 1985 года рождения на указанной остановке с признаками переохлаждения. Мужчина находился в состоянии алкогольного опьянения, приехал в указанное место ночью данного дня к своей знакомой, после чего хотел, видимо, уехать, но не смог. Жалобами на обморожение в праздничные дни к медикам сыктывкарцы обращались ежедневно. Больше всего пострадавших было 7 и 8 января, когда в республику пришли сильные морозы. Помощь понадобилась людям среднего возраста, и почти все они были навеселе. Пьяному не только море по колено, но и мороз не студит. Но только до поры до времени, говорят медики. Именно выпившие жители республики – их самые частые пациенты с обморожениями. Нельзя с помощью алкоголя пытаться профилактировать обморожение. Наоборот, при потреблении алкоголя сосуды расширяются, теплоотдача усиливается. И человеку только кажется, что ему тепло на самом деле. То есть тело охлаждается при потреблении алкоголя гораздо быстрее. И при получении обморожения тоже ни в коем случае нельзя растирать место обморожения алкоголем и принимать его внутрь. То есть это крайне опасно. Водка и спирт даже не подойдут для растирания замерзших участков тела. Делать это медики запрещают. В сильные морозы врачи советуют оставаться дома, не отправляться в дальние путешествия и даже на прогулки в лес. Если же этого не избежать, нужно обязательно позаботиться о теплой одежде и горячем питье. Лучше приготовить горячий сладкий чай. Прежде всего, ни в коем случае не растирать эти поверхности, как привыкли. То есть, не поливать маслом, не растирать, не поливать кипятком. То есть необходимо просто плавно перейти в теплое помещение, либо наложить сухую повязку, укутать шарфом теплым. Но это в случаях легких обморожений. Если человек травмируется сильнее, срочно к врачам. В травмпунктах окажут первую помощь, а если понадобится, отправят в стационар. Все зависит от степени отморожения. Если это легкая степень отморожения, то, в принципе, ведение таких пациентов идет консервативно. Оно, в принципе, срок госпитализации небольшой, от 1 недели до 2 недель. Если же формируется тяжелая степень отморожения, то, естественно, по клиническим показаниям проводится оперативное вмешательство с ампутацией части конечности, либо всей конечности. В основном от обморожений страдают люди, как мы уже отметили, в алкогольном опьянении, либо без определенного места жительства. Но в новогодние праздники медики помогали и 3 маленьким пациентам. Так завершились их прогулки в лютые морозы. Интересно, чем занимались в это время их родители? Зима в нашем северном крае в полном разгаре. Берегите себя. Анастасия Тюрнина, Дмитрий Булаев, Эдуард Фомичев, телеканал Юрган.